и море, и суша, добычу назад возвратив, и сдохшими пятнами краски заляпали глобус, чьи все полушария для здешнего жителя — миф о спуске Орфея за тенью в античную пропасть. Куда же уводишь меня, привидение, мелькнув в Апраксе надворской, кишащей людьми галереи, где хищницы птицы в лицо мне нацеленный клюв из страха разлуки и страха свидания острее. Маячу в толпе, замирая, а рядом орет и хлещет прохожих крылом аллегория власти. Все чаще ловлю себя, что составляю народ, уже нереальный, еще не рожденный, по счастью. И падаю в шахту, пробитую в скалах, не сам во след за ушедшему, но центростремительной силой толкаем узнать, каково ему смертному там, у центра земли, за границей, точнее, за могилой. Тут